часто признаются, что чувствуют в лесу прям взгляды, как будто на себя, да? Ну, примите эту историю просто, да, на вас посмотрели. Ничего нет страшного в этом. И всякие байки про леших и других обитателей леса, это скорее правда, чем неправда. Можно сколько угодно говорить, что нет ничего, кроме человека, да, нет ничего, кроме просто животных, которые мы знаем. Но все мы исподволь все равно понимаем, мы даже себе иногда в этом не признаемся, но понимаем, что есть что-то другое. Просто допустите это для себя. Я Гульнара Урас, мастер биолокации и энергопрактики из Казани. Подпишись, у меня про энергии.